Поутру они проснулись, да, Света? И что же они увидели? Увидели они такую красоту и простили всю ночь, которая была Варфоломеевской просто. Первое утро на Мане. Ну, как всегда, первая ночь самая активная. Вот. Она прошла под звуки стихийно образовавшейся дискотеки прямо у нас рядом с палаткой. Ну ничего, выдержали. Тут всегда так. Это не санаторий. Устройство нашего плота. Есть умывальник, есть туалет типа био. Вот, есть стол с лавками, есть второй этаж. Все, мы уже скоро будем отчаливать. Это первое утро у нас на Мане. Еще нам тут больше суток побыть. Да, вот он, красивая подруга, уже готовая ко всему. Позавтракали. Маш, возьми, а то я сейчас вылазить буду, я боюсь будет. Я тебе говорю, ты его положишь. Если я могу поиграть. Искупались. Такой красоте. Вот такие развлекухи. На реке Мана, ну вода, конечно, прохладная. Прохладная, не знаю, градусов там 18, наверное, не больше. Да. Без дверей, там лес и долгий день и полный, там лазарет и хлынут волны на брег песчаный и пустой. Мы на Белю ездили, я брал тут открывает. На Белю жара была, вот это продувалось. Вот
она разлучница попалась. Нет. Короче, Миштерн пошел. А я, знаешь, я когда пришел, я думал, я, блядь, сейчас знаешь, когда приходишь в зал, да нет, стой, приходишь в зал, я же помню, а тебе типа просто, я думал, либерально, и все. Загружайся, поехали. Она твердая. Просто грузовой. Однажды мы встретимся на берегу. От грустных дождей я ресницы твою берегу. Доверься лишь раз и клянусь, я тебя не предам. Твоя навеки душу почти по глазам. Знаю, это повторится, но я Друзья, вторая стоянка на Мане. Ну, конечно, тут место. Стоянка фирмы «Туризм и сервис». Конечно, тут более все облагорожено. Вот купель есть. Не знаю, за деньги она, не за деньги. Баня по-черному бесплатно. Вход в Ману прекрасный. Вот есть столы, чтобы сидеть, отдыхать. Вот, даже какие-то сподобия светильничков есть. Вот, это костровище. Стоит 5 плотов, мы насчитали. Ну, может быть, конечно, и больше. Все ровненько, подстрижено. Вот, еще ласточка, мыс Чайки. Плавсредство. Баня топится. Вот такой вход в Ману. Правда же шикарный. Ну, в Сибири лето короткое, и поэтому надо успевать его хватать, прям вот хапать, можно сказать, по-другому не скажешь. Погода отличная. Первая ночь из трехдневного тура была просто ледяная. Было, наверное, градусов 5 или 7, даже пар шел. Мы замерзли. Вот. Но сегодня уже искупались в Мане, погода наладилась. В Сибири пока продолжается лето. И поэтому мы очень рады, что вторая ночь у нас будет гораздо теплее. Заняли палаточку. Вот эти домики, они еще не работают. VIP-места на вечер нам обещают дискотеку и живую музыку. Ну все, будем устраиваться и отдыхать последние сутки. Вот так вам в тайге получается. Шикарный концерт группы «Проспект Мира», Красноярск.
у югла. В тайге, товарищи, на реке Мана. Мана приветствует своих гостей. Вот у нас сегодня живая музыка, как обещали. Вот дяденька играет на саксофоне. Поляна и волейбол, говорят, можно играть, и все обустроено полностью для отдыха. А вот это вот какие-то VIP-домики, их, конечно, отдельно можно снять, но и цена будет соответственная, не знаю. Узнаю потом, скажу. Они еще в процессе, но откроют. А этот мужик говорит, который открывает, я говорю, а вот что? А он говорит, ну, что? 10 вечера, дискотека под коричневой крышей. Я говорю, 17 тысяч, а кто-то сказал, я девчонок. Вероника. Он говорит, нет, 5. Мадонна. Это Мана, ребята, Мана. Нам очень нравится. Мадонна. У нас такого не было. Еще не было. Я согласен с этим. Вообще. В тайге сидим, едим под живую музыку. Это где такое видано, да? Вообще. Живая музыка. Вообще нереально. Нереально. Проспект Мира, город Красноярск, группа называется. Проспект Мира. Вот там дедок-то наяривает с бабуськой, смотри. Он в синеньких шортиках. Ну, с тебя, ой. О, молодец. Бурановская бабушка. Мадонна. Шикарно. Вчера, говорят, вот так лежали эти мешки. А мы с тобой не знаем, да? Не пробежали. Молодцы, бежали. Вова, в 4 носках. Бежали. Шикарно. Спасибо. Туризм-сервис. Представляй себе, все сбывается, если ты идешь за мечтой, что-то новое начинается.
еще один активный танцор. В женской шапочке. Оба-на. Мы будем вместе всегда. Ой, скажи когда мы будем вместе всегда. Ой. Саксов. К саксофонисту подтянулся гитарист еще. Молодцы, люди танцуют. Ну что ж, добрый вечер, уважаемые красноярцы, гости нашего города. Жарко у вас тут на Мане, конечно. Но я говорю, гости нашего города. Железногорск на месте. Такое ощущение, что не расставались. Да, я вас помню прекрасно, да. Дорогие друзья, вы, наверное, помните, да? Вы, наверное, День города? Замечательно на Мане его отмечать, да, конечно. Продолжаем осматривать стоянку в глухой тайге турфирмы «Туризм и сервис». Вот тут туалеты такие, типа толчок, сортир, батуты. Вот река Мана, туман уже пошел. И там мы видим туман. Можно сказать, что тут грандиозная фактически произошла революция. Участие человеком в освоении тайги. Вот все в диких травах. Вот площадочка, домики новые, еще они не обжитые. Сцена, и там павильон, волейбольная площадка и павильон для дискотеки, которая будет в 10 вечера. Вот коричневая крыша, это павильон. Мы туда еще с вами сходим. Это тоже банька какая-то строится, еще не открыты вот эти домики. А у нас банька по-черному. Поэтому мы в палатках живем. У нас такой тур на 3 дня и 2 ночи. У нас все ребята вон уже костер зажгли, на гитарах играют. Кто-то в бане. В общем, вечер обещает быть не томным, а активным. Так что вот, ребята, такие вот дела. Можно в Сибири тоже отдыхать. Цивилизованно и близко к природе. Моторка или что там? Катер. Катер. Такой чудесный вид. Вот такие у нас песнопения в бане. Тая Русь, кого заноза. Фильм создам. Вот такие у нас развлекаловки в Сибири. Происходит, знакомые лица. Палатки. На входе. Вот.
Если камера передает красоту, то тут мелко, то вообще красота. Давай сегодня на тет-а-тет пойдем аж до рассвета, и пусть вся дискотека весна сегодня пошумит. Принцесса манит твой прикид, ты сияешь бликами луны. С тобою глаза мальчишки и девчонки сегодня готовятся на бал. Цветами у порога, волнуюсь, тебе там немного, с тобою наши встречи ждал. И пусть меня не любит мама, право не до порога знает, ты только убегаешь из окна. Для нас вся музыка играет, и танцы ярче всех сияют, нам убежать от светла. Давай сегодня на тет-а-тет пойдем аж до рассвета, и пусть вся дискотека весна сегодня пошумит. Принцесса манит твой прикид, ты сияешь бликами луны. Только скажи, давай сегодня на тет-а-тет пойдем аж до рассвета, и пусть вся дискотека весна сегодня пошумит. Принцесса манит твой прикид, ты сияешь бликами луны. С тобою газарит. Она ведь такая милая, внутри огонь горит. Но знаю я теперь, какой букет не подарю. Я подарю тебе ракету, заставила. Миллионы алых роз принесу в Геленвагене. Сияй в ответ, я напишу в письме. Быть с тобою рядом, это мое желание. Эй, супер-дана, делай куртку, ты руку без билет. Кричишь, все знают. А вот и камень твой. Нашелся, блядь. Сердце мое, я твой сын. Я у твоих ног, жизнь подарила мне ты. Мама моя, сердце мое, я твой сын. Ты что здесь делаешь, а? Здорово, я поберу все. Отдыхать хорошо,
Yeah.